Мої вітання! Мене звати Петрівська Христина, а ви на Ютуб-каналі Прогноз. Сьогодні для вас буде працювати тарологиня Олена Бюн. Мої вітання. Вітаю хочу уточнити, що сьогодні понеділок, 30 вересня, і розпочнемо ми з того, що в Києві сьогодні видалася справді така гаряча ніч. Вночі Києва атакували дрони. Вони заходили хвилями з різних напрямків. Повітряна тривога в столиці тривала понад п'ять годин силами та засобами ППУ. Всі російські ударні дрони, які загрожували Києві, на щастя, дякувати Богу, були знешкодженими. Е, яке в мене запитання до вас стосовно цього? Маршрути шахетів були досить дивні. Е, вони постійно кружляли і не могли визначитися, куди їм летіти. Для чого була ця атака? Чи в неї були реальні цілі в місті? Чи это было для выснажения ППО и чтобы покошмарити місцеве местное так бы мовити? Ну, если мы говорим за Киев и Киевскую область, видите, здесь все-таки нарушение покоя, нарушение стабильности. И здесь, может, следом можно ждать в какой-то период времени ракет. Мил. Но здесь есть хорошего, что здесь все-таки защита, если мы говорим. Так. Опасность идет, опять же, остаются энергосистемы. И Цент... все, что связано с водой, тоже вот здесь. Вот, правильно я поняла, тут вот двоякая карта у меня. Да. Вода, вода, видите? вода, энергосистемы или то, что горит. Ну, будут пробовать, наверное, провоцировать ядерные объекты. Мы смотрели, они уже когда-то над Хмельницкой дрон летал, рядом упал, Ровенская недавно была. То есть тут надо ждать, это не последнее, что они делают. Опять же, остается угроза детским, э, любым учебным заведением. Ну, то есть то, о чем мы предупреждали, ракет надо ждать. Понимаете, в чем дело? Они бы, они немножко поменяли тактику, потому что здесь идет ограниченность у них в ракетах по понятным причинам, которые сложились ну, на территории России. И здесь у них желание за счет малого количества получить результат, потому что перед этим, несмотря, ну, понятно. На некие трагические моменты ракета есть ракета, да, даже обломки ракет достают много неприятностей. Получить результаты они хотят. Но я говорю, что здесь идет работа защиты. Я, зрозумела. Також также явным, что буде продолжение этой атаки, и чего можем коли если будет продолжение. Ну, видите, по времени это может, ну давайте посмотрим на ближайшее время. Они карты по-своему времени отсчитывал. На ближайшее время что ждать в Украине в плане обстрела. Ночью надо быть. Ну, в планах, да. Видите, в планах у них стоит, но они понимают, что им нужен результат. Они, у них идет тут разочарование. Ну, это проверочные действия, да, были проверочные действия, за которыми надо ждать еще ракетно-дроновую, смешанную так, в ближайшее время. Опять же, видите, как они, они будут брать по областям. Вот Киевская, да, Киев, Киевская. Ну, то, что мы видели. К сожалению, там вот другие области. то есть, да. Сейчас не расслабляюсь Разумело, дякую. Тепер переходимо до іншої теми, саме до візиту президента Володимира Зеленського США. Там він дав інтерв'ю Телеканалу Fox News. і в цьому інтерв'ю він заявив, що Трамп буде на нашому боці і буде підтримувати Україну, якщо стане президентом США. І водночас Трамп також зробив заяву після цієї зустрічі. Що цитую: ми обидва хочемо, щоб ця війна закінчилась, і ми обоє хочемо, щоб вона закінчилась справедливо. Я думаю, що це станеться у потрібний час. Давайте подивимося, будь ласка, як насправді пришла зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа і чи обіцяв Трамп підтримку. Ну, на самом деле, ему сейчас не до Украины, да, не до войны в Украине, понятно, я уже много раз говорила. У Трампа главная цель победить на этих выборах. Э, встреча, э, встреча прошла, знаете, она прошла сбалансированная. Вот если перед этим да, был нюанс того, что там фыркали, Ф Трамп фыркал, да, как раз-таки, это все было тоже как бы сделано не случайно, да, то есть то, там не было повода для того, чтобы в, в информационном пространстве разогрев, ну, поднимать эту ситуацию с, по поводу этого завода, да, и то, что там было, ну, когда посещение шло. Здесь удалось сбалансировать Зеленскому и Трампу во время беседы, то есть как бы для них, для двух, она прошла нормально, даже с точки зрения того, что ну у, у Трампа появились такие высказывания, но на самом деле здесь рано делать выводы, карты говорят, Трамп может говорить сейчас что угодно, потому что главная цель победить. Тоді давайте спитаємо. І здесь ему, видите, все время у меня, как мы смотрим Трампа, периодически, не всегда, но в данном случае выпало пять десятка мечей, которая говорит о большой угрозе для его жизни. Я зрозуміла. Я, я бы би хотіла скористатись можливістю, щоб ми подивилися з вами, чи, можливо, на тій розмові були досягнуті якісь певні ну, таємні домовленості, чи взагалі було такі питання об'єктивно, чи не піднімали. Ну, первая карта говорит, что прям такие тайные договоренности нет. Ну, тут сейчас, ну, обсуждалась, возможно, там помощь, да, поддержка. Вот, но оно, понимаете, оно все размыто. Тут опять же карта говорят. Тут нельзя на это делать ставку. Потому mm -hmm. что не все, вот как касается выборов, идет полная непредсказуемость того, как они пойдут. Поэтому тут даже рано это обсуждать. Okay. Mm -hmm. Тут у меня был такой расклад. Тут из хорошего. Здесь даже речь идет не только о Трампе, да. Здесь идет речь о его электорате, то есть республиканцы и демократы. Это что же люди, да, которые, ну, в принципе, да. И здесь в плюс то, что, ну, вот эта сбалансированность идет, развеивание каких-то мифов. Іли чого-то как-то більш позиція, как-то успоко... як как це правильно сказати, успоко... успокоїв уравновішена, вот так вот, наверное, по старшому аркану міністр. Тоді цікаво подивитися, чи президент Володимир Зеленський був задоволений цією зустрічю, з яким з яким настроєм відвийшов. якось так. з Трампом? Так. Ну, в принципі, да. То кати говорят. Ну, і мені все время говорять. Ну, іток, та іток всього цього не по, Ну, это по поводу виборів. В принципі, да. Дякую. Наступна новина мене відверто шокувала. Я не була готова її прочитати. Тим паче, в понеділок зранку. От, послухайте, начальник гур Кирило Боданов може найближчим часом залишити свою посаду. Йому вже, ймовірно, обрали наступника. Про це повідомляє видання Нове єврея з посиланням на власні джерела. Вони пишуть, що наступником Буданова може бути голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Давайте подивимося, чи справді планується призначення нового очільника ГУР. Знову ж таки, здесь ще окончательно рішення не прийнято, вот прямо щоб точка була поставлена, але все к этому йде. У меня был такой расклад. Да, к сожалению, да. Э, здесь. Э. но у него, э, он уходит, концовка этого всего. Э, для него хорошее будущее. Давайте вот так говорить. У меня как раз наступное pytanie. Чи для него планируется какая-то другая посада? И че возможность у нас есть подивитися, что это будет за место? Служба. Здесь то же самое, смотрите, мы, концовка там, если кто смотрел мой расклад про Буданова, и здесь тоже, когда мы делали расклад на Залужного, там тоже были нек некие скрытые моменты, которые говорили пока, ну об этом не стоит говорить, mm -hmm. то есть в этом нет ничего плохого, в этом есть только хорошее, если бы было плохое, мы бы могли ну, раскрыть эту тему. То есть тут хорошие есть моменты и перспективы, вот здесь по этим картам. Ну, ситуация достаточно действительно похожа с заложенным. Интересно. Uh, давайте тогда поделимся, власне, переживания Кирилла Буданова. Как он ставится до этих перестановок кадровых? Ну, выбор, он стоит перед выбором. пять карта выбора. Ну давайте так. Перед ним, перед ним открываются новые возможности. Mm -hmm. Я, давайте так, я не исключаю, что это может быть тоже как э, заложным да, поездка за рубеж, да, что-то типа такого. Mm -hmm. Вот я говорю очень похожая ситуация, я не исключаю это. Будем смотреть. Справа в тому, чому мене ця новина так шокувала, тому що е експерти вважають, що Крим Буданов є вкрай ефективним на своїй позиції, і так і да. Я не знаю да, да, навіть, чи цей новий очільник, чи він буде настільки ефективним. чи він... Давайте посмотримо. Чуть чуть глянемо, к сожалення, після mm -hmm. ухода Будана. Якщо uh, таке все таки произойдет. Це призначення буде кращим для України чи він буде ефективним? Бо хоча б таким самим ефективним Даміна, як... Буданова на кого там можна ще назвати? кажуть так, так так. Вже читаю. Кажуть, що це голова служби зовнішньої розвитки Олег Іващенко. Uh, ну давайте так. Кожда, чоловік Кажда... це особистість. Буданов, несомненно, это личность, это звезда. Но ну, с, с точки зрения того, как он умеет все это воспроизводить. Я бы не сказала, что это равномерная, ну, равноценная замена. Ну, посмотрим. Но ну, каждый человек, он как это раскрывается, он может раскрыться и с другой стороны. Понимаете? На жаль, пока так. Mm -hmm. Я розумію, що на увазі. Насправді мережею ширяться чутки і про іншу кадрову заміну. Кажуть, що можуть звільнити міністра оборони Умєрева. Давайте подивимось, що це дійсно чутки, чи є плани замінити міністра оборони України. І якщо так, чи є кандидатура вже на заміну. Ну, в принципі, так, да. такое вполне можливо. Тут тоже как бы еще решение. Такое впечатление, вот что касается Умерова, как и Буданова, как это было накануне, видите, это как бы брос информации. Таким образом, та карта, которая у меня отвечает за ну, как это правильно, журналистику, да, допустим, в информационном пространстве, посмотреть, как будет воспринимать народ. Давайте тоді э, поговоримо з вами, чи можливо будуть ще якісь кадрові перестановки, про які ще в мережах немає чуток, так би мовити. Так, да, будуть. Будут, ну, собственно, смотрите, мы об этом говорили. Так, да, готовятся. Готовятся. Ну, как-то об этом говорили. Они предупреждали, что будуть мощні кадрові перестановки. Одна хвиля прошла, и да, наступно я так разумею. Да. И сейчас тут еще идет момент того, что... Это мы говорим про кадровые перестановки, чтобы здесь не путали, да, то, что сейчас могут приклеить сюда. Здесь еще, кроме того, момент того, что будет идти вскрытие на разных уровнях, начиная, ну, видимо, с местных и повыше, э, предательство, сотрудничество, тайное сотрудничество с Кремлем, ну, вот этих вот э, оборотней, и, которые э, тщательно пытались, ну, вот, как спящие агенты там были, еще какие-то. Вот сейчас будут, вот, особенно на таких вот уровнях. Но, к сожалению, вот то, что произошло в Одессе, была попытка захвата власти, да? Об этом, кстати, как ты говорили с самого начала, я уже говорила на своем канале: что такая тенденция есть, что Кремль ставит именно на это. Но не получится, и не получилось. Такая опасность есть и для других городов. Mm -hmm. Повторение этой ситуации, ну, то есть, она не получится. И вот за счет этого поняли, будет раскручиваться цепочка такая. Очень Так, Очень. Да, ви знаєте, пам'ятаю я, пам я досить недавно читала якісь астро, астропрогнози, гороскопи і казали, що початок жовтня він такий, що все, що було таємне, буде ставати явним. Угу. Похоже, да. угу. А У нас сьогодні, ви знаєте, понеділок почався з того, що ми обговорюємо різні чутки, але чутки дуже цікаві і неоднозначні. Послухайте наступну новину: що є інформація про можливі вибори в Україні. ЦВК видала постанову, яка вказує на можливу підготовку до виборів. Таке заявила нарадевка Оксана Савчук: чи справді планують провести вибори найближчим часом? Давайте глянемо з вами півроку. Ну, давайте на найближче час вибори в Україні. Ну, здесь, смотрите, здесь идет активизация. Сейчас, вот кто стоит, олигархи, да, обычно олигарх стоит за какой-то кандидатурой, может стоять, или за какими-то фигурами, допустим, те, которые там в Верховной раде, да, и мы знаем, потом, чтобы умело дергать за веревочки. Вот сейчас это может быть, либо же какая-то, создаваться какие-то партии. Новые. новые. Угу но со старым дном, да, со старым кукловодом, uh -huh. чтобы пройти. То есть, понимаете, вся трагичность этого в том, что в Украине идет война, гибнут люди. И наши ребята защищают, да, Украину, нас с вами. И здесь надо как бы действия направить, конечно, на то, чтобы Сначала покончить с этой войной, потому что здесь, видите, здесь очень может быть. Я пока не вижу этого, понимаете? Тут как то хитрость идет. Сейчас еще mm -hmm. раз спрошу. Ну что-то готовится, да, потому что я смотрю, что вот э, показала карту, допустим, олигархов и каких-то новых партий или mm -hmm. новой партии, которую пытаются быстренько слепить для того, чтобы поддать, ну старая под новым. Все-таки какие-то выборы. Давайте так, президентские выборы планируются в но пока они говорят, это невозможно, потому что как, как голосовать, да? Больше здесь похоже как-то... Но я не вижу, чтобы они мне сказали вот на президентские выборы, чтобы это было сто процентов, да, здесь больше нет. Хорошо, выборы Верховную Раду, может. Выборы Верховного Рада планируют. Выборы Верховного Рада планируют. От Верховную Раду как вариант такое может быть. Угу. Ну, как вариант. Хорошо, в 2025 году президентские выборы будут в Украине. Я не знаю, смотрите, по этой карте нельзя сказать «да». То есть тут вопрос такой, 50 на 50. Ну то що зараз дуже багато маніпуляцій буде на цю тему і буде розганяти це. Пока тяжело. Тут дуже много є составляючих до тому, що ну, давай, війна в Україні. Ви ставите, на цих виборів, мені подумалось, що ваше твердження вірне, коли ви говорили про про перестановки, що вони таким чином вкидають інформацію, щоб прозондувати ситуацію, як населення відреагує, які будуть настрої, і, можливо, така ж історія з виборами, тому що західні партнери на цьому наполягають, і, можливо, якимось таким чином досліджують реакцію громадськості. За... Наприклад, западні партнери видять вибори в Україні, в якій йде війна. Як? Вот, вот, и, и я ж про то, и мы ж Как, как голосовать я... ребятам на нуле, да? Как им голосовать? Так. И, и я прекрасно понимаю, что выборы, которые проходят онлайн, и что, наверное, есть компьютерные гении, которые смогут как-то так подтасовать результаты. Конечно. И результаты были Поэтому, начали... видите, что здесь? Здесь сразу активизируется... Тут видите, как вопрос? Сразу активизируется, активизируется теневая сторона. Те, у которых уже давно... Ну, Вибори в голові сидять. Щоб під новим обличчям да, как бы в цю струю, а свої позиції ставить за собою. Так, ви знаєте, в мене навіть певна інсайдерська інформація, що є сили, сили з бізнесу, яким цікаві вибори, які спостерігають за новими обличчями або якось з кимось там співпрацювати. Що, не пам'ятаю, я думаю, вже добрий рік. Представники бізнесу теж гарно думають про майбутні вибори. Якось так сейчас рано, вот они говорят, сейчас рано об этом говорить. Давайте посмотрим, вернемся так, в кожно, що вони покажуть. Так ем, наступна новина про те, що видання The Times пише, що у Заходу є безпосередні докази, що Китай постачав Росії зброю для війни. І за цими даними китайська компанія минулого року відправила для випробовувань цілий ряд спеціальних військових безпілотників, і інша інформація, що Росія створила в Китаї цілий проєкт з розробки і виробництва ударних безпілотників дальнього радіо для війни в Україні. Чи ця інформація є правдива? Да, сто Я робила таку розлам сто процента Раз, інформація є правдива, у Заходу є докази. Е, мене питання полягає наступним чином: якщо в них є докази, чи вони зможуть вести якісь санкції або якось повпливати, щоб Китай не постачав зброю? Чи в них є просто докази, і далі вони безсилі, так би мовити? Санкції проти Китаю, усилять. Ну, суть усилять. Це знаєте, це от поціпок? Типу, як... С Ираном, да, когда Иран поставил баллистические ракеты. И когда об этом все говорят, а на Западе пишут: ну, вроде как, мы, у нас нет доказательств да, того, что они поставили. Так и здесь, видите, по этой карте, если мы говорим за Китай, ну, и так понятно, что Китай товарами своими помогает, раз двойного назначения и прочее. Видите, здесь как бы тут идет своя игра свои интересы. То есть э, при желании эту лавочку можно было давным-давно закрыть да, и наложить санкции. То же самое как с Ираном, как с Китаем, ну и как совсем другим. А с другой стороны, мы же прекрасно знаем, смотрите, здесь два меча, что в российских э, ракетах э, сколько там составляющих других стран. Ну, цих плат, там, которые яким путем не напрямую но в обход по -по попадают в Росію. Тобто ну, намного закриваються, в інтересах когось. У мене якраз питання, в тому і мало. Я, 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 звісно, дуже рада, що в них є на це докази, але треба ситуацію тою щось зробити, а не просто збоку спостерігати з доказами, що тактики робиться. Ну, неефективно, скажімо так, фінальне запитання. Ми закінчимо гарними новинами. Вперше в історії вчені вилікували діабет. Китайські вчені модифікували стовбурові клітини 25-річної пацієнтки. Через три місяці її організм сам почав виробляти інсулін. Дівчина вже понад рік без ліків. Вчені планують провести подібні випробування на 10-20 пацієнтах. Давайте подивимося, чи стане діабет вилікованою хворобою для більшості населення. Та чи його That лікувати цими новими методами. Ну, тут правда, тут успішне испытания, да, прошли, це правда. Возможно, это ще поки очень дорого. Ну, давайте так, он, к этому надо ще прийти, потому что здесь. Здесь идут интересы фармацевтических компаний, которым выгодно поняли, ну, как и многое другое, почему у нас же для многих болезней есть, ну, их могли бы лечить на самом деле. Но кому-то просто это невыгодно с точки зрения, к сожалению, кощунственно это говорить, огромной прибыли. То есть, да, это будет через какой-то период времени болезнь, которая ну, будет сто процентов излечима. Но к этому надо прийти еще. Но в любом случае, это очень хорошие новости. Конечно. И хоть что-то приятное и позитивное с Китая, а то только мы про Китай живем в очень негативном свете, а тут что-то хорошо сделали китайские ученые. Друзья, Любі глядачі ютуб каналу Прогноз нагадаю, що для вас сьогодні працювала перологині Олена Біл. Я ведуча Христина Петрівська. Дякую, що дивитесь нас. Дякуємо за ваші активності, за те, що ви підписані на наш Ютуб канал. Залишайте ваші лайки, залишайте ваші коментарі та не забувайте ставити дзвіночок та як нагадування, щоб не пропускати наші нові випуски. Зустрінемося в ефірі.